Полковник медицинской службы Герасименко Олег Сергеевич, главный хирург АТО. В настоящий момент происходила эвакуация тяжело раненого бортом медицинским медэвак на Днепропетровск. Целая система лечебно-эвакуационных мероприятий, которая в настоящий момент досконально отработана, все пути налажены. С переднего края раненых доставляют их, вытягивают бронированным санитарным транспортом. Затем выходят на перехват реанимобили. И э, затем на реанимобилях они доставляются в лечебные учреждения. Это мобильные госпиталя и также усиленные нашими специалистами больницы при фронтовой зоны. Э, в этих лечебных учреждениях проводится стабилизация состояния раненых проводятся противошоковые мероприятия, проводятся оперативные вмешательства по неотложным показаниям. И после стабилизации состояния раненых, дальше уже авиационным транспортом проводится эвакуация в госпиталя третьего уровня медицинской помощи. Это Днепропетровский, Харьков. Эвакуация проводится по необходимости, опять же, это все зависит от состояния раненого, но при необходимости в течение 30 минут мы можем эвакуировать раненого авиационным транспортом, вертолетом. И сейчас с этим никаких проблем нет, это отлажено, эта система работает очень хорошо. В настоящий момент в основном происходит эвакуация авиационным транспортом. Где-то процентов 80 раненых эвакуируются авиационным транспортом, особенно тяжелые ранены. Железнодорожным транспортом эвакуируются раненые средней тяжести, легко раненые. Это тяжелые раненые, так как в этой ситуации, вот вы видели это все, наблюдали, И, конечно, проводится эвакуация вертолетами, авиационным транспортом. Обязательно все вертолеты, в которых происходит эвакуация, которыми происходит эвакуация тяжелых раненых, значит, на борту имеется анестезиолог с дыхательной аппаратурой, с необходимыми медикаментами. И такая эвакуация происходит в сопровождении врача-анестезиолога всегда. В Днепре и в Харькове выезжают на аэродром реанимобили. Вот, и затем уже выгружаются раненые с вертолета, загружаются в реанимобиль. И дальше уже проводится транспортировка в одно из лечебных учреждений. Состояние этого раненого было тяжелым, но стабильным. Значит, в данной ситуации имело место огнестрельное пулевое ранение головы с вдавленным переломом теменной кости. Ранены в сознании с устойчивой гемодинамикой. Черепно-мозговые ранения – это коварные ранения. В любой момент может наступить ухудшение состояния. Состояние его непредсказуемо. И данный раненый нуждался в высокоспециализированной нейрохирургической помощи. Хирургическая помощь в объеме квалифицированной помощи была оказана в одной из больниц прифронтовых, которая усилена нашей группой врачей. И состояние его было стабилизировано. И дальше уже на следующем этапе медицинской эвакуации будут уже проводиться высокоспециализированные вмешательства, высокоспециализированная нейрохирургическая помощь.